Всем привет! Вы на канале про технику, и сегодня я хотел бы вам рассказать о крутой клавиатуре, по моему субъективному мнению, такой как AKA YU01 VIA. Сегодня поговорим о цене, о возможностях, о том, зачем я вообще купил эту клавиатуру, а также и об RGB, куда же без нее. За сколько взял и почему именно эту? Ведь те, кто смотрит меня давно, знают, что я не любитель 68-клавишных клавиатур. Но обо всем, как и всегда, по порядку. Берите что-нибудь вкусненькое, заваривайте пельмешек. Приятного аппетита и просмотра. Немного истории. Компания AKA основана в 2016 году в Китае и является одним из крупных производителей, занимающихся в первую очередь игровой периферией. И в частности кастомными механическими клавиатурами. Разнообразие модельного ряда бренда AKA столь велико, что общее число продуктов превысило сотню наименований, а с ростом популярности и выступлений на всеизвестных выставках позволило разработчикам продолжить заниматься любимым делом и внедрять новые технологии. В сегодняшнем обзоре мы познакомимся с механической клавиатурой AKA серии YU01 в исполнении VIA, где основной размер модели соответствует 65%, и корпус изготовлен из чистой прозрачной смолы. Поехали! Итак, начнем по старинке с комплекта. Комплект здесь максимально простой. AKA YU01 VIA поставляется в двух коробках. Первая это как бы оболочка, она светлая, вторая темная, где нанесен фиолетовый логотип AKA. На лицевой стороне изображена модель AKA YU01 в оригинальном дизайне VIA. На обратной стороне изображена краткая подсказка по горячим клавишам. На боковой части упаковки отмечено, с каким типом свечей и переключателей поставляется указанная механическая клавиатура. К свечам мы еще вернемся. Внутренняя коробка выполнена из плотного картона с фиолетовой эмблемой бренда. Механическая клавиатура AKA YU01 VIA располагается в целлофановой основе и прикрыта пластиковой крышкой. По бокам находится вспененный материал, чтобы при транспортировке устройство не разболталось. В отдельной черной коробке находится комплектация. Пользователю доступны кабель питания, 5 дополнительных переключателей, руководство, USB-приемник, инструменты для демонтажа кейкапов и свечей. А теперь про кейкапы. В данной клавиатуре устанавливаются кейкапы AKA Piano Pro Switch Special Edition. Не знаю, что бы это ни значило, в интернете я ничего по поводу этому не нашел, но могу сказать, что они классные, четкие, с офигенным нажатием и смазаны с завода. Правда, не так сильно, поэтому для любителей прям вообще все мазать, и для эстетов или для перфекционистов придется клавиатуру домазать. Ну а линейные переключатели идут со следующими характеристиками. Полностью белый верх и низ, а также светодиод придают YU01 повышенную степень насыщенности цвета и усиленный блеск. Клавиши смазаны с завода, опять же повторюсь, но сразу скажу, что не сильно. Видать, смазку пожалели. Прям для тех, кто любит обильно мазать, это нужно будет сделать отдельно. Ну а теперь к внешнему виду и дизайну. И вначале добавлю немного от себя. Я долго выбирал клавиатуры новые, хотел что-то попробовать для себя, новенькое, открыть что-то для себя. Выбирал опять же между 70% и 80% клавиатурами, но тут попалась данная клавиатура и зацепила она меня RGB подсветкой. Об этом тоже чуть попозже. Я посмотрел по внешке на картинках, вот этот бесконечный эффект, то, что она сделана из смолы, и RGB подсветка идет по всему корпусу, а не только под клавишами. И на видосах выглядело очень завораживающе. И я плюнул на то, что она 65% и решил ее взять. И забегая вперед, я скажу, что не пожалел. Но опять же, о всех нюансах мы поговорим далее, поэтому вот так она и оказалась у меня в руках. Механическая клавиатура AKA YU01 VIA выполнена в формате, как я уже говорил, 65%, с 68 кнопками в корпусе из чистой смолы. Основная особенность модели AKA заключена в приятном и нейтральном дизайне в светлых тонах, как кнопок, так и по всему корпусу, что придает эффект бесконечности при RGB подсветке и красиво смотрится при любом интерьере. Схожая цветовая гамма понравится владельцам продукции Noctua. Компания AKA использовала цветовую гамму с успокаивающей палитрой без ярких образов. Корпус AKA YU01 VIA выполнен полностью из смолы. Габариты механической клавиатуры следующие. Длина 327 мм, ширина 125 мм. Корпус не имеет ножек для регулировки высоты. Он статичен.
передней части высота достигает 25 мм, сзади увеличивается до 37 мм. Масса модели составляет почти 1,5 кг, 1 кг 300 грамм. И да, руки с такой клавой вы накачаете точно. В моей коллекции это первая клавиатура, которая перевалила за 1 килограмм. И реально она тяжелая. В дизайне AKYU01 оснащена прозрачными накладками для ПК, созданными для демонстрации яркого RGB освещения под клавиатурой. Они идеально сочетаются с корпусом из смолы, что подчеркивает красоту клавиатуры. Благодаря гладкой текстуре и изысканному внешнему виду и кейкапам с полупрозрачным исполнением обеспечивают клавиатуре превосходное качество набора текста и визуально потрясающий эффект. Для крепкой фиксации на рабочей поверхности внизу находятся 4 большие резиновые ножки толщиной 2 мм. В некоторых местах можно добраться до винтов крепления корпуса, но складывается впечатление, что дизайнеры АКА создавали YU01 VIA неразборной и монолитной. В качестве подтверждения и эксперимента есть видосы на YouTube, которые подтверждают, что материал корпуса из смолы, а не из пластика или его заменителя. Тут все честно. АКА YU01 VIA выполнена в минималистичном исполнении и внешне практически лишена органов управления и подключения. Только сзади слева находится порт USB Type-C для проводного соединения и зарядки аккумулятора. Он, к слову, на 3750 мАч. В данной механической клавиатуре используется шумоизоляция корпуса и вспененная основа. У длинных клавиш имеются стабилизаторы. Они поддерживают горячую замену Hot Swap. Боковые стабилизаторы основных длинных кнопок тоже смазаны нормально. Кейкапы. В данной клавиатуре используются PBT кейкапы с профилем ASA, которые слегка углублены и закруглены. И на ощупь, я вам скажу, довольно приятные. Колпачки изготовлены с двойным литьем, что защищает надписи от стирания со временем. Гравировка нанесена по технологии ультрафиолета. Русский язык клавиатура, к сожалению, не поддерживает. И тут 3 варианта дальнейших событий. Пользоваться как есть для тех, кому пофиг на язык. Купить наклейки с кириллицей и наклеить, как я, например. Или заменить кейкапы. Благо вариантов кепок на том же Озоне миллион на любой вкус и цвет. Да, есть даже похожие на оригинал. И еще немного про дизайн. На боковой торцевой стороне, где идет зарядка Type-C, есть обрамление, может быть золотистое, может позолоченное, может из реального золота, хочется в это верить. Ну, в общем, вот такой дизайн. Возможно, это просто красивая картинка, но выглядит качественно и за время пользования ничего не слезло. У данной механической клавиатуры имеется 3 способа подключения к ПК. Беспроводные режимы по Bluetooth и радиоканалу 2.4, а также проводной. Всего данная модель может соединяться до 5 устройств. Однако в таком случае на клавиатуре существует механический переключатель. Но где же он? Разработчики скрыли переключатель для работы в беспроводном режиме под клавишей Caps Lock. Оригинально, нестандартно и может показаться неудобным. И, как по мне, это довольно спорное решение. Я даже бы сказал, это минус клавиатуры для меня. Да, может, и преследовали идею целостности и монолитности, и минималистичности корпуса из смолы, но можно же было реализовать переключатель удобнее. Короче, вот все круто в этой клаве, но переключатель под кнопкой я не оценил вообще. С другой стороны, в большинстве возможных сценариев мы настраиваем механическую данную клавиатуру один раз, и больше снимать кейкап Caps Lock не потребуется. Ну а теперь про мою любимую подсветку, куда же без нее. И данная клавиатура поддерживает подсветку. И не просто подсветку, а имеет около 20 режимов подсветки. В основании под кейкапами имеются, как может показаться, светорассеивающие полосы, и первоначально мне казалось, что они для этой цели. Однако каждый переключатель также светится отдельно. У каждого свеча есть свой светодиод в основании корпуса. Подсветку клавиатуры я не могу назвать чисто номинальной из-за плотности компоновки кейкапов типа ASA и самой реализации свечения, а также прозрачному корпусу из смолы. Подсветка выглядит красиво, особенно в темное время суток. Эффект бесконечности, множество плавных режимов подсветки. В общем, я люблю RGB подсветки, и тут АКА, по-моему, добились апогея RGB. Тот случай, когда есть ответ на вопрос, как много может быть подсветки в клавиатуре. Ну и про программное печенье. АКА поддерживает фирменное приложение АКА Driver Cloud. Его можно скачать с официального сайта и провести ряд настроек. Также есть и веб-версия для настройки устройства. Возможности программы АКА Cloud Driver достаточно расширены и позволяют настраивать
горячие клавиши, комбинации, переназначить клавиши и тому подобное. Отдельно имеется большая вкладка по настройке комбинации FN. Другие возможности программы позволяют настраивать подсветку, записывать и редактировать макросы, отслеживать обновление ПО и прошивки. Ну а теперь про личные ощущения. Благодаря своему внешнему виду, клавиатура, ее дизайн из смолы, вот этой корпус, кейкапы выглядят очень красиво, как я уже повторил в ролике неоднократно. И это на самом деле притягивает и манит, ну лично меня. Данная клавиатура узконаправлена и в некотором роде специфична, однако благодаря тому, что у нее такой дизайн, может понравиться конкретной категории пользователей, которые ценят нечто подобное. Также про переключатели. В данной модификации возможны несколько вариантов свитчей, но в моей версии стоят Akka V3 Piano Pro Switch, и они показали себя прекрасно. Это универсальное решение для набора текста и игр с мягким нажатием и срабатыванием, которое подойдет большинству пользователей. Также в данной клавиатуре используется шумка, толстый корпус и достаточно плотное расположение кейкапов из толстого пластика, поэтому как и нажатие клавиш, так и в целом звук можно охарактеризовать как мягкий, с приглушением, который у той же Aula F75 более глухой и звонкий. Клавиатура сделана тихой, и ее нельзя назвать ни громкой, ни даже среднегромкой. Также про автономность. Клавиатура Akka YU01 VIA наделена аккумулятором на 3750 мАч, автономности которого хватит на несколько недель использования. Уровень заряда можно проверять в ПО или комбинации горячих клавиш, после чего индикаторы под клавишами от 0 до 9 покажут, сколько десятков процентов заряда осталось. Далее будет тестирование работы переключателей Akka. Заключение. Данная клавиатура уникальна своим дизайном, корпусом из чистой смолы, кейкапами, нажатием, шумки и вообще в целом качеством исполнения. Именно специфика и узконаправленность делают данную модель особенной. Мне нравятся японские мотивы и общий стиль, хорошая отзывчивость и работа переключателей, емкий аккумулятор и беспроводная работа. Что может не понравиться в клавиатуре? Отсутствие ножек для изменения угла наклона и необычное расположение переключателя режимов работы. Подводя итоги, механическая клавиатура Akka YU01 VIA является уникальной благодаря своему образу с мягким набором текста и восточными мотивами. Если ваше рабочее место требует теплых оттенков, вы любите стиль белого воздушного цвета или у вас уже есть такой стиль, то данная модель может вам понравиться. А что вы думаете по поводу данной клавиатуры? Пишите в комменты, подписывайтесь на канал, если ролик был полезным или интересным, а также не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Всем пока!